Доброе утро. В палатку. Из палатки я вылетел ночью. Просто невозможно, под ветром она колышется, заснуть просто нереально. Спал мало вообще. Хорошо тепло, хоть там в спальнике можно прям, несмотря на ветер. Все, сейчас собираться и ехать дальше. Я, кстати, что заметил, у меня вот болячка здесь. Я как на равнину спустился, ну это простуда была. И она у меня никак не заживает, все каждое утро как по-новому. Я вот помню, на высокогорье-то руку-то ножом порезал. Там вообще все быстро заживало. У меня вот этот порез уже, получается, уже на следующее же утро меня вообще никак не беспокоил. Вот тут какая-то болячка, все не проходит. Это обновляется. Ну, сейчас с утреца заехал опять туда же покушать лапши. Лапша здесь обалденная. За счет заведения вон, мне 2 тарелки даже дают. Денег не берут с меня. Как раз заряжаюсь в Wi-Fi. Сейчас поем быстренько и стопить ехать до Урумчи. В Урумчи мне уже вписку даже нашли практически. Леха Ландрес, мой друг, путешественник. Я ему написал по счет веломагазинов, потому что он там жил, он работал там. Он год даже. Вот. И он мне нашел у кого остановиться. Ну, это хорошо. То я никого давно не хостился, только в хостелах. А так в гости никому не заезжал. Ну все, поехали на точку стопить. А там как фортуна. Ну вот, живительная вода с гор течет. Снега, растаявшие льды текут на Хами туда. В Хами я сам заезжать не буду, он в стороне, мне туда смысла нет заезжать. С трассы спрыгивать, потом опять на нее запрыгивать нафиг. Вот это прикол сейчас, короче, фура остановилась. Лясим-трясим, я говорю, на Урумчи велосипед сломался, он такой без проблем. Давай, говорит, я пока за великом побежал, в метрах там в 100 был. Он взял, уехал. Вот рыбка-то сорвалась, а? Ничего, такое тоже бывает. А я понял, что он уехал. Может, он обиделся. Просто он на внешность уйгур был. А я по привычке сказал нихао. И вот, может, он обиделся. Надо было салам алейкум сказать. Уйгуристан — это самая шебутная провинция все-таки Китая. Неспокойная вроде как. Здесь себя уйгуры четко разделяют с китайцами, поэтому надо уважать их. Хотя, с другой стороны, если он на это обиделся, то хорошо, что он уехал. Но вряд ли он просто, мне кажется, лень ему было открывать, потом фургон сзади не хотел. Я уже, наверное, час как минимум стою, сижу, уже сижу, устал стоять. Все забитые, мало свободных. Опять свою машину надо ждать, а ее можно долго ждать, как фартанет. Ну, дай бог сегодня в Урумчи-то быть. Тем более, что меня уже ждут там, уже скинули метку. О, какой кайф, тучка закрыла солнышко. А я
все, стою уже. Солнце кочегарит уже конкретно. О! Парнишка остановился воды мне налить. Я думал, он на Урумчи едет. Но он, говорит, сворачивает куда-то. Я уже задолбался стоять, да, как чуть-чуть проедусь в натуре. Уже больше часа, наверное, полтора. Сколько там время-то? Блин, не разгонишься на велике. А ветер-то попутный. Ехать кайф. Ну вот еще одни остановились, только они поворачивают, в общем, туда на Хами. Там поворот где-то. Вот этот поворот надо проехать, многие туда едут. Сейчас я не знаю до него еще сколько километров. Ну ладно, поехали. Если я уже с ума схожу, я не знаю, уже 4-й час уже идет. Сейчас еще солнце почти в самом пике своем на сегодняшний день, и трафик снизился. Но все замотанные вон едут. Я в ногах прям силы так чувствую, мне хочется втопить. Втопить прям, но не могу. Велик не позволит. Уже за пару дней я вот этих нормально отдохнул, почти не ездил. И ноги прям заряжены. Пока любуюсь хребтом. Там ледник вдалеке. Здесь жара, там хорошо. Вот бы сейчас там на леднике оказаться. Вот еще один остановился. Но у него пихать некуда, велосипед. Да и он остановился просто узнать, может мне плохо, тут солнце все-таки печет. Он тут водой набрызгал. От тормозов-то течет. Чтоб тормоза не перегревались. Если бы не было воды, можно было бы слезать эту воду. Ну ладно, не все так плохо-то, нормально. Главное, остановился, взбодрил меня чуть-чуть. Значит, останавливаются ребята. Сейчас быстро все это высохнет. Ух ты, нифига, двух велосипедистов вижу. Оу, здорово! На шоссерах. Давай, давай! На этих, на турингах едут. Можешь отжать у кого велик на туре, перегрузить. Бандит с большой дороги, Никитка. Да не, я своего коня не поменяю. Да, хромает чуть-чуть, но это я сам виноват. И сам буду отвечать за это все. Уже отвечаю. Уже отвечаю. А блин, что ж такое, тоже на Хами едет. Остановился, говорит, я на Хами. Ну где эта развязка? Надо ее проехать, потому что тут, как я понял, каждый второй едет на Хами. Ладно, поеду до этой развязки. 5 километров показывает развязка. Блин, сейчас полчаса буду до нее ехать. Да, вот и развилка. Почти все фуры на Хами здесь уходят. Вот что значит лень было поехать.
Навыки стопа уже потерял. Ну ладно, встанем за развязкой. Посмотрим, что-нибудь изменится от этого, нет. По-моему, просто только трафик меньше стал и все. Просто я убрал этот трафик на Хами. Впереди еще есть развязка, которая уже из Хами на Урумчи. Но до нее еще пиликать и пиликать. Блин, джипарик остановился. А там некуда, короче, класть. Ну вообще велик не положишь никак. Переднее колесо мне теперь сложно снимать. У меня багажник здесь. Не хочу его лишний раз снимать. Ладно, что, другую машину подождем. Я уже тут стою, у меня как будто миражи уже. Такой полудрем вхожу, короче. Солнце вообще. О, сам Бог надо мной смилостивился. Вроде запихали велосипед. Вроде нормально. То... Давай вот это уберем. Оп. О, сиси. Оба. Фу, ну все, едем до Урумчи. Все, my name Никита. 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 Yo, Никита. Чанлу. Чанлу? How are you from? Нали? 家就是哈密的。А, Хами здесь, да? О, окей. Хами. Ну все. Я говорю, надо просто ждать свою машину. Вот сейчас мы все эти фуры обгоняем, что мы не останавливались. Так что все, что не делается, все больше. Здесь уже пустыня началась. Уже пески пошли, ветер задувает все на дорогу. Вихри такие поднимает вам. Обалдеть. Шикарная музыка, просто надо будет перекачать эту китайскую учебницу. Обалдеть. Сейчас едем по Хамийской впадине. Хамийская впадина, вот, хребет Алтая, ой, Алтая, Тяньшань. И он резко начинается пустыня там. Вон Хамийская впадина, прям видно вниз, короче, идет. На камеру не видно, наверное. Потом будет Турфанская впадина. Нет? Вот машинка наша, моя пока на пару часов тоже. Красавица. Сейчас заехали, тут магазин попить. Магазинчик. О. Давай я тебя сфоткаю.
Вставай сюда, я тебя фото, ё. Один хребет закончился уже, такой маленький, пошли маленькие горки, немножко отдыхают, и вот сейчас пойдет дальше большой, другой хребет, за которым Урумчи уже, но до него еще 300-400 километров. Здесь просто марсианский ландшафт, вообще здорово. Что все на машине приходится проезжать. Такими красотами не успеваешь насладиться. Ну, тут проверка документов. Чекин полицейский. Ой. Сейчас паспорт будет проверять. Что, мой паспорт?你有身份什么证？ Мой? 那个护照。 登记一下。 Туда? 对，要去那边登记。 Давай. Да, в телецентр едем. Сейчас. Сейчас, опять. Михаил, а что, сюда, да? Паспорт. А, сюда записать? Давай. Меня надо записать. 我看一下啊。哎，你走吧，你走吧。说，你拿着，走走走。你看，放开。Вот и все. Записали. Вот зелень тут пошла. Сады виноградные. Здесь-то листья на деревьях уже вполне распустились.
Весна здесь пораньше приходит, чем там в предгорьях Таншаня. Сейчас до Турфана доедем, Туруфан 125. Там послушаем. О, здесь нефтекачалки пошли. Вот она, уйгурская нефть. Опять пункт оплаты. Примерно каждые 100 километров. Бывает чаще. Но здесь он у него это есть. Чип. Вот, 25 с него. Самоликвидатор. Вот здесь вот чип есть. Он его чип считает, да? О. Не надо денежку там считать. Сразу с карточки списывается. Что, шила? А, чая? А, чай. А ну чая заправиться сейчас. Музыка вообще четкая. Нифига тут. Багажник проверяли перед въездом на заправку. Видимо, у них тут это теракты. Я фиг знаю, как это объяснить. Надо отлучиться ненадолго. Да, у них заправки под колючей проволокой, короче. Что-то у них тут в натуре план перехват. Такие автовозы здесь длинные. На наших дорогах узких оно было бы тяжело. А здесь паховые только в путь. У них в Китае вот здесь эти мятные эти, типа жвачки, только не как у нас химические, а натуральные из этого. Из какого-то плода делают. Его не проглатывают, его разжевывают так. Ну, кто был в Китае, тот знает, короче. Я не знаю, как ее объяснить. Она вон такая стружка получается. Она мятная, пропитана мятой. Вот. Сейчас моя машинка ко мне подъедет. Ждет меня. Давай, залезем. Все, машина подана. Оп. Опа. So very good. Пидевай. О, сейчас. О, поехали. Туруфан. Закат, вперед на закат. Я так долго ехал на восток, на восход. Теперь едем на закат. Вот, короче, дорога закончилась. Тут даже не строится, походу, пока. А, вон, строится, сбоку строят. Вот, оказывается, даже есть такие участки. Хотя вроде как бы важный, до Урумчи. Но хайвея нет. Тоже с нам съезжать. За фурами тут долго можно ехать. А, не, обратно съехал. Вариантов нет.
нас тут Дакар начался. Правильно, на таком джипе. Грех только по асфальту ездить. У меня там вещи херачат даже. Все, выехали нормально. Участок буквально километра 3, наверное, был. Теперь вперед на закат точно. Высота 200 метров. В общем, уже в Турфанской впадине почти. Еще чуть-чуть осталось. Высота как дома, чуть выше. Дома где-то 100-120 в Чувашии. 120 это, по-моему, даже. Да, где-то так. Средняя такая. Давно я так низко не был. Сказочный пейзаж. Хочется остановиться, походить, потрогать. Сейчас будет спуск в Турфанскую впадину. Высота сейчас 60 метров. Ну вот она, в общем. Оп.
все, короче, ниже нуля спустились. Я не знаю, что он завис на нуле. Вот, а максимальное дно Турфанской впадины минус 154 метра. А что он минус не показывает? Типа такого не бывает, что типа на дно пошли. Просто шикарно. Всегда было интересно на карте, что такое Турфанская впадина. Смотришь, такой зеленый островок посреди гор. Зеленый в плане высоты, потому что высота определяется там. Вот она, Турфанская впадина, Турфанский оазис. Все, минус 100 показывает. Мапни. Ну все, уже там Турфан на горизонте светится. Здесь зеленью вовсю уже пахнет. Все зеленое, деревья зеленые.这条路可以走吗？这条路可以走啊。这条路，这条路可以走吧？ Настоящие уйгурские лица здесь, такие отличаются от китайцев кардинально. Сейчас, дай бог, удастся пообщаться нормально с ними. Вообще красавицы туркестанские. Тюркская красота. О, мопедов. По Турфану покатаемся чуть-чуть. Турфан, говорят. Оазис. Вон винограда сколько растет. Наверное, вино хорошее. Уйгурское. Хотя сами уйгуры, наверное-то и не пьют. Мусульмане все. Ну, религия не всегда в этом плане роль играет. Полицейские на каждом перекрестке стоят. Вот мы сейчас кушать ищем. Покушать. Блин, так непривычно зеленые деревья видеть. Обалдеть. Так классно. Как летом. И тепло еще, как летом вообще. Ну, вот
Антон Турфанский оазис, не зря же. Непонятно. Сейчас вот зашли в какое-то уйгурское это заведение. Здесь вон шурпа такая родная, знакомая есть. Шурпа есть, но ее в наличии нет, короче. Пришлось опять это мянгтяо кушать, заказывать. Прикол. Вот они, тюрки уже, тюрки пошли. Тюркская кухня. Среднеазиатская. О, все, принесли нам мянгтяо. Ну, сейчас будем выливать сюда. Кстати, до границы с этим, с Казахстаном 750 километров там указатель. Офигеть, родной Казахстан уже так рядом. Как поучителен автостоп все-таки. Маленькая аналогия жизни. Ждешь, но это ожидание стоит того, когда ты ловишь нужную машину в нужном тебе направлении до нужного пункта назначения. Также и в жизни нужно приложить усилия, чтобы дождаться нужного тебе человека, в котором ты нуждаешься, и пройти с ним весь жизненный путь. Много останавливается людей, предлагают свою помощь, но им либо не по пути, либо багажник маленький. Также и в жизни много людей приходит, но все-таки нужно ждать нужного человека. Тут как все, паспорта проверяют, все дела, тыры-пыры. Так, а где выходить-то сейчас опять? Отсюда. Откуда? Отсюда что ли? Да? Оттуда, наверное. Я отсюда. Запутаюсь. Все, ждать его. Ну все, короче, в Урумчи почти. Сейчас время 12 ночи, уже первый час пошел. Сейчас надо созвониться с девчонкой, которая меня ждет. Если она меня ждет. Потому что она спит уже. Тут как военное положение какое-то. Комендантский час какой-то. Проверки такие. Первый раз на моей карьере путешественнической вот такое. Ну вот и Урумчи. В такой легкой дымке. Уже спит город. Все, в общем, выгрузился. Сейчас телефон у него взял. Позвонить Оле, которая меня ждет. У нее, походу, зарядка что ли села. Я не понял. Что, звонит она? Какой? Все, попрощался с другом. Блин, выручил вообще меня. Красава. Созвонился с Олей. Еду. Она мне точку на карте скинула. Ну там, конечно, как всегда непонятно, но я максимально близко постараюсь с ней подъехать. Фу, ночной Урумчи. Сколько городов именно я ночью встретил? Точнее, сколько городов меня ночью встречали? Ханой, я
всегда часто в большие города ночью въезжаю. Так получается. Под покровом темноты проникаю. Сейчас на этой скорости быстро не получится ездить. Ух, это не передать словами. Такой аромат, такой запах просто бомбезный. Здесь-то листья уже распустились. Уже полноценные, как маем прям пахнет. Май. Там еще весна какая-то ранняя такая только. Запахов толком и нет. А здесь уже вот реально май. Вот здесь я чувствую, что прям организм сам вот ожил у меня сейчас. Так замечательно вообще. Ох, какие засранцы. Стая на меня напала здесь. Кстати, я ориентир вроде нашел, красные ворота. Вот стал тут. Оля сказала стоять. Только из зеленой буквы, только здесь белые буквы. Должно быть здесь вот полиция. Время уже 2 час ночи, я пока все стою возле ворот, уже сколько время, не знаю, уже проехался, успел проехаться по округе, посмотреть, там ли я вообще стою, может другие ворота есть. Вроде ничего нет похожего, единственное место, ну опаздывает, наверное, хотя что опаздывает-то, куда? Точного времени же не было, когда точного времени места встречи, времени встречи. Нет, что-то неладно. Время больно много прошло. Уже 3 час, 2:30. Что-то неладное. Видимо, эта метка вообще неправильная, скорее всего. Может, не тот микрорайон. Бог его знает. Мне кажется, здесь таких много красных ворот. Ладно, надо Wi-Fi искать. В общем, я отсюда срываюсь. Все, вот, встретил Олю наконец-то, короче. Я думал уже вообще неправильно. Адрес тут, метку скинули, мне уже башка не соображает. У меня пошел Wi-Fi нашел, списался, все нормально. Она, оказывается, говорит, тут ходила, меня искала. Я не знаю, как она меня не заметила. Ну ладно, бог с ним. В общем, идем отдыхать наконец-то. Да, наконец-таки все, пошли спать. Пока. Ну вот, все, зашел. Зашли в хату. В хате я давно не был уже. Либо в хостел, последний раз все в хостелах. Если только отдыхал, то там. Вот, Оля мне уже тут все расположила. Уже постелили, перины чистые. Вообще классно. Вот, сейчас. Гости дорогие. Спасибо. Сейчас душик принять и отдыхать. То у меня уже какие-то... Нифига, как черт какой-то. Обгорел я вообще ужас.